видеть, дорогие друзья, на своем канале Автохакер. Кто еще не подписан, подписывайтесь. Впереди много интересного и полезного контента. Кстати, нажимайте на колокольчик, это позволит вам получать свежие видео одним из первых. У нас, кстати, на канале скоро 1000 подписчиков, так что давайте, кто еще не подписан, поднажмем и подпишемся на канал. И сегодня у нас очень интересная тема. Многие меня спрашивают, убивает ли холостой ход двигателя на нашем автомобиле. Почитал я много интересной информации на форумах и приготовил вам ответ. Почему холостой ход на автомобиле приравнивают многие эксперты к тяжелым условиям эксплуатации. Это ошибочное на самом деле мнение, не приравнивается на самом-то деле это. Когда автомобиль работает долгое время на холостом ходу, это никак не отражается на его пробеге. Если автомобиль стоит на месте и работает, то мы его используем вместо, например, генератора. Да? То когда у нас будут наработаны только моточасы, километра пробега не будет, а таким образом уже по километражу мы не сможем менять масло. То есть многие используют как генератор свой двигатель, да, подключают туда различные устройства, да, и это не будет насчитывать никакой километраж. Километраж только насчитывается, когда мы ездим, а когда автомобиль работает в таком вот режиме, это начисляются моточасы. Многие ошибочно думают, что нужно менять масло только по моточасам, а километраж не нужно причислять. Это сделать нужно такую небольшую корректировку между километражом и между моточасами. На самом деле, если ваш двигатель работает больше на холостом ходу, чем вы ездите, да, используете только как его генератор, тогда нужно делать пробег на замену масла, корректировать, да, это все. Если, к примеру, мы делаем замену масла на 15 тысячах, когда только ездим по километражу, то если он работает на холостом ходу, то это нужно делать будет где-то на 10-12 тысячах километража. На холостой ход при этом никак не считается режимом тяжелой эксплуатации двигателя. Так что если вам кто-то говорит, что это приравнивается к тяжелому эксплуатации двигателя, масло нужно менять, там, к примеру, если мы 15 тысяч меняем, когда ездим, а нужно наполовине делать, потому что двигатель работает в тяжелых условиях, это ошибочное мнение. Никому не верьте, это на самом деле не так. Масло нужно менять, если 15 тысяч, то где-то на 12, на 13 тысячах. Ничего здесь страшного нет. Вот такой вот интересный факт. Расскажите о нем своим друзьям, поделитесь этим видео, да, и подписывайтесь на канал. Всех был рад видеть на канале Автохакер. До скорого.